Мы, кажется, в эфире. Да, мы в эфире. Ассаламу алейкум. Витаю вас, друзья. Сегодня 23 июня 2023 года. 20 часов по Берлину, 21 час по городу Джохару. Друзья, я вас всех приветствую. Стрим у нас идет на YouTube, на канале Reality и в TikTok. Аслан Арцуев. Ставьте лайки и распространяйте ссылку на наш стрим, друзья. Пусть больше людей узнает правду. Ах ты, подождите, у меня какие-то здесь... Момент, что такое? Все вроде бы нормально, почему у меня так показывает? Сейчас, доступ по ссылке я обычно иногда забываю убрать. Все, меня видно, меня слышно. Так, я вас всех витаю, друзья, приветствую, алейкум ассалам. Да, Эсан, сегодня стрим на чеченском языке. В понедельник, на русском языке, в пятницу и в понедельник мы делаем на русском. А в среду и в воскресенье мы делаем на чеченском. Шалом, файтер Израиль, витаю всех. Самур, свобода, смерть, гражданин Ичкерии, Шавига Машуоркшу. Мокши Мэши Лилуэрху Шавига. ТТ, Артик, PUBG, всех я вас. Валейкум салам, приветствую. Валейкум салам, Машуор Шавига. Ваха, Уайбайрк, Шавига Машуор. Валейкум салам. Итак, друзья, пока мы все собираемся, я вам расскажу немножко информацию из Фейсбука по сегодняшним новостям. И потери стандартные, около 700 человек за прошедшие сутки, сообщает Министерство, Генеральный штаб, Министерство обороны Украины, Генеральный штаб Украины. Но вначале я бы хотел вам рассказать о ситуации, которую сообщает Центр Мемориал. Если вы помните, мы давно уже говорим о том, что в России, как известно, в России существует смертная казнь. И на нее наложен мораторий. То есть временно эта процедура, эта казнь, это действие, оно временно приостановлено в фашистской России. Хочу напомнить, почему это было приостановлено, почему это все произошло в России, Россия стала такой гуманной и так далее. Дело в том, что в Первую русско-чеченскую войну, хоть и мир особо не следил за этим, фашистская Россия совершила геноцид чеченского народа, совершила страшные военные преступления, преступления против человечности. И в связи с этим Россия была лишена многих возможностей в Европарламенте, в Евросоюзе, да и вообще на международной арене у нее возникали проблемы. И Ельцину нужно было баллотироваться в следующий раз в президенты. Война в России начинается, когда происходят какие-то выборы или какое-то важное политическое событие должно произойти. И не обязательно, хорошо, если они выиграют, для них хорошо, конечно, если выиграют, то они победители, крутые и все такое. Но даже если они проиграют, только лишь за то, чтобы остановить эту войну, уже рейтинг взлетает. То же самое мы, наверное, увидим сейчас по отношению к войне против Украины. Так вот, Ельцин начинал войну для того, чтобы быстро победить. Не Ельцин, не Путин начал сейчас войну. Террористическое учреждение ФСБ, КГБ СССР начало войну против Чеченской Республики Ичкерия, так же, как она начала войну против, сегодняшнюю войну против Украины. И проигрывая эту войну, Ельцину нужно было показать Западу, российский народ они ни во что никогда не ставили. В принципе, каждый народ заслуживает отношения, которое он позволяет к себе относиться, свое руководство. И в итоге они ввели мораторий на смертную казнь.
вот, для того, чтобы понравиться на Западе и так далее. Одновременно с этим, я это уже для чеченцев говорю, на главной площади, на площади, не на главной, на площади в Чеченской Республике расстреляли людей, которые жестоким образом убили там людей, там ребенка, по-моему, какая-то такая была очень страшная такая картина. И эти люди по решению суда заслуживали смерти, было решение, был суд там и так далее, и так далее. Я все детали не знаю, я знаю только сам факт, что этих людей вывели на площадь и расстреляли. Прилюдно, и все об этом видели. Все это видели и так далее. Страна, которая совершила страшный геноцид чеченского народа и агрессию против чеченского государства, объявила мораторий на смертную казнь в своей стране. Страна, которая потеряла 120-140 тысяч убитыми своих граждан, это от 12 до 14% своего населения, пережила геноцид, на площади расстреливала людей. И каково это было западному обывателю, скажем так, видеть вот эту картину. Так, что это за дикари, которые расстреливают на площадях? Да, Франция еще недавно, еще в 50-е или не помню точно в какие года, казнила на площади или на улице, прямо на улице, гильотины отрубали голову во Франции. Есть другие места, где проходили публичные казни. Но это пережитки среднего века. Сейчас в современном мире люди не казнят. А сейчас человечество хочет прийти к тому, чтобы вообще отказаться от смертной казни, а заменить его пожизненным лишением свободы. Вот это суровое наказание, смертную казнь. Хотя, конечно же, стоит нам всем хорошенько поразмыслить над всем этим. Сегодняшний я свой стрим назвал «Гапон Пригожин готовит репрессии военных за поражение в Украине». Я хотел его назвать Гапожин, но потом я подумал, вы не поймете. Надо будет сперва разъяснить, что Гапожин это поп Гапон, а это повар Пригожин. А тот или повар Гапон, или поп Пригожин, как угодно можете это назвать. Но я вижу, что вооруженные силы ФСБ в лице террористической банды Вагнер или Уткин, которая пресс-секретарем которой является и якобы на кого оформлено фактическим или юридическим владельцем якобы является Евгений Гапожин, начал откровенно уже все сливать. Все дело в том, что в Украине у русских все плохо. Плохо так, как никогда не было. И только лишь одно молчание украинской стороны, о которой не хвастается своими захватами один за одним населенных пунктов, это уже говорит о многом. И не зря украинцы говорили тихо. Наступление любит тишину. И в тиши смерть приходит за оккупантами. И это даже еще не начали, как говорится. Сейчас идет координация, сверка, как работать совместно. Украинцы в основном защищались все это время, хотя, конечно, проводили очень много и атакующих действий. И сейчас происходит ситуация, что налаживается связь, налаживается координация, готовятся основные ударные силы, которые сейчас будут наносить свой сокрушительный удар. Самолеты еще не задействованы. Томагавки, о которых так много говорят русские, еще не получены. Хотя, может быть, и получены, мы не знаем. Мы знаем, что Шторм Shadow или Shadow Storm английские уже имеют украинцы. Но томагавки, которых, как русские говорят, несколько сот тысяч у американцев, они, скорее всего, которые могут нести ядерный заряд,
могут, скорее всего, десятками тысяч обрушиться на фашистскую Россию. Одновременно с этим будет задействована авиация, одновременно с этим будет задействован много чего. Возможно, даже флот, натовский флот. Но русские, понимая, что сейчас ситуация в этом направлении идет, это я говорю не то, что украинцы это говорят. Об этом украинцы вообще молчат и не говорят. Я говорю, о чем русские говорят, изучая их паблики и их разные информационные ресурсы. Они говорят, например, Рогозин уже много лет еще назад говорил, что одновременно американцы, НАТО, одновременно может запустить, по-моему, если не ошибаюсь, 16 тысяч томагавк. Это залп один. 16 тысяч. Который уничтожит все просто. Всю инфраструктуру, военную, важную и всю остальную. 16 тысяч. Ракеты, которые весят там тонны, полторы и так далее, и так далее. И сейчас вооруженные силы ФСБ в лице банды Уткина пытаются вывести из-под удара Путина, хотя он как бы на него наезжает и так далее. Ничего подобного, никакого конфликта внутри ФСБ нет. Они консолидировались. Скорее всего, будет зачистка и, возможно, даже казнь некоторых генералов российских. Шойгу, скорее всего, просто уйдет на пенсию. Это тоже КГБшник, который старый матерый КГБшник, который вместе с Путиным и Патрушевым занимался взрывами, терактами домов, убийствами россиян. Точнее, Шойгу занимался, как министр МЧС, занимался подчищением следов после совершения терактов террористом Патрушевым, Николаем Патрушевым, русским Фредди Крюгером. Вот такая вот ситуация разворачивается. Скорее всего, опять как перед Второй мировой войной, зачистка репрессий красных генералов, или же суды временного правительства, возглавляемым тогда Керенским, будет зачистка. И после этого начнется самое интересное, потому что ФСБ, КГБ СССР, собирается выжить. Она собирается сбросить ненужный балласт, она собирается расстрелять, если нужно, всех, кто будет неугоден. Для этого вводится смертная казнь. Скорее всего, смертная казнь коснется не только этих генералов, она коснется миллионов людей. Миллионов, может быть, пока еще не расстреляют, и я надеюсь, до этого не дойдет. Но репрессии, аресты, посадки и все остальное, это без сомнения России предстоит сделать. При одном условии. Если Россия не встанет, если люди, которых будут сейчас уничтожать и будут надеяться, что их обойдет, не встанут. Все, кто отправляются в Украину, они будут зачищены украинцами. Оттуда мало кто вернется на своих ногах и живым, или вообще живым. Ну, как-то так, друзья. Давайте я чуть-чуть поотвечаю на ваши вопросы. И давайте обсудим, что да как. Так, давайте я перейду к комментариям сперва в YouTube, а затем и почитаем в TikTok. Так, вахава алейкум ассалам, дику дал бухастам. Так. А сколько будет длиться война в Украине? Ваше мнение? Я не знаю, Адам, я не знаю, сколько она будет длиться. В Украине война закончится, и вот исходя из того, что сейчас мы наблюдаем, это займет месяцы. Вот как мы видим. Если фронт рухнет, это займет недели. Просто дело в том, насколько Украина бережет своих людей. Поэтому так, они не лезут, но мотивация очень высокая у украинцев. Но уже научились, набрались опыта, поддержка есть очень мощная со всего мира.
Поэтому я думаю, месяцы, речь идет о месяцах, что Украина освободит свою землю. Но на этом не заканчивается все. После того, как освободится Украина, ничего не заканчивается на этом. Так, я буду смотреть ваши комментарии отсюда, чтобы было удобнее. Хотя я вижу и так, но... Какие люди там, никто не станет. Все временно. Трудно с тобой не согласиться. Ты абсолютно прав. Дело в том, что это их касается. И их будут репрессировать, их будут убивать. За все это время такой активной, такого призыва, поддержки, там, какого-то революционного движения с Европы, хороших русских так называемых, мы так и не увидели. Хорошими русскими язык не поворачивается называть. Те же имперцы, которые пытаются там оказаться у кормушки. Поэтому, ну тогда вся надежда на Господа Бога и ЗСУ остается. Так, Асан, еще раз приветствую. Асан, Ислам Белокир говорит, что Кадыровщина хочет присвоить себе нашло. У тебя есть какая-нибудь информация? И я тебя тоже приветствую. Мой Байрак. Это вроде бы не открытие, об этом мы уже давно здесь на нашем канале говорим, поэтому... Так, Асан, к слову, инициатор этого расстрела сейчас находится в команде КРА. Супер просто. И другого и нельзя было у ВБР ожидать. Самур, последние годы существования, так, это не мне, смертную казнь нужно оставить для предателей народа, говорит. Так, а сам, проще говоря, приближается 37-й год. Мне кажется, да, 37-й, можно сказать, репрессии по военным будут как в 37 году, репрессии могут быть и по другим, там, за шпионаж, там, смерть шпионов, знаете, да, помните. Скорее всего, ближе ситуация напоминает 16-18 год прошлого века, когда было поражение, Брусиловский прорыв, так называемый, поражение в Первой мировой войне и отречение Николая от власти. Была такая тема. Поэтому посмотрим, как будет. Похоже, что ситуация может развиваться как вот той вот октябрьской, так называемой, или февральской на революции, что сперва придет временное правительство, и за ним последует распад фашистской России, и КГБ для того, чтобы уйти от ответственности, может начать, не может, скорее всего, начнет везде поджигать, где только возможно. Самое главное их оружие, террористические акты, они еще до конца не использовали, как мы знаем. И, видимо, сейчас пока им немножко сложновато, заняты все террористы в Украине, и ЗСУ, видимо, немножко поредило их ряды, да, если так можно сказать. Поэтому так-то и применение более таких мощных террористических актов с применением биологического оружия, бактериологического, ядерного и так далее, это еще вполне может ожидать как Украину и весь мир в том числе. Какие-нибудь арабские, исламские, какие-нибудь там китайские террористы захватят какой-нибудь ядерный заряд и его или взорвут, или еще что-то сделают, или просто передадут русские каким-нибудь там фанатикам, скажут, ну вот давайте, мы вам сейчас разрешаем действовать и так далее. Просто они боятся, что следы к ним приведут и так далее. Кстати говоря, сегодня буквально Линдси Грэм, сейчас одну секунду, я вам постараюсь показать это видео.
сенатор от республиканской партии Линдси Грэм и с ним его коллега заявили, сейчас давайте я вам дам послушать, буквально минуту. В Сенате США предложили признать применение ядерного оружия РФ в Украине нападением на НАТО. Если Россия использует ядерное оружие или взорвет атомную электростанцию, чтобы остановить контрнаступление ВСУ, такую атаку страны НАТО должны считать нападением на Альянс. Соответствующий проект резолюции в Сенате зарегистрировали демократ Ричард Блюменталь и республиканец Линдси Грэм. Наше сообщение к тем, кто окружает Путина, что если вы сделаете это, если вы выполните его приказ, если он когда-нибудь его даст, вы можете ожидать массивный ответ от НАТО, и вы окажетесь в войне против Альянса, заявил Линдси Грэм. Вот такая вот ситуация. Путина предупреждает, по всей видимости. Зеленский тоже об этом сказал, что, скорее всего, может быть теракт на Запорожской атомной электростанции. Скорее всего, это произойдет, раз они уже планируют это, механизм запущен. И, соответственно, последует незамедлительно ответный удар. Ответный удар. Поэтому будем надеяться, что все обойдется минимальными жертвами. Без жертв, как мы видим, уже не обойтись. Уже огромные потери с обеих сторон. С началом вот этой уже 9-летней, 10-й год идет эта война. Сейчас уже более широкомасштабно, более 1,5 лет. Поэтому вот такие вот, друзья, дела. Мы должны быть к этому готовы, мы должны знать. Дай Бог, чтобы этого не произошло. Конечно же, все в руках Всевышнего, может и не произойти такое. Но, исходя из ситуации, которая складывается, мы видим, что происходит эскалация, и мы должны быть готовы. И, конечно, это касается чеченцев, которые должны тоже сделать все возможное, чтобы минимизировать урон, который может быть, свести к минимуму его, который может быть нанесен. Так. Аслан Арцуев, на каком языке и что означает ваше имя и фамилия? Мое имя означает на тюркском языке лев. Мое имя, моя фамилия Орти, которая от моего прадеда мы взяли, означает холм, бугор, такой возвышенность. И в чеченском языке есть такое выражение Орцвал, Орцкайк. Позови на помощь, позови, это смысловой перевод это, а дословно, если говорить, поднимись на холм или там на, не знаю, холм, по-моему, это или небольшая гора, это бугор, короче говоря, и оттуда призови, если дословно сказать, Орцкайк или Орцвал. И это древнее чеченское имя, чеченское слово Орц. И вот это значит моя фамилия. Аслан, как смотришь на муж Олшкел партии ел? Муж его, куда ты ешь, одинокий волк? Дело же не в том, что мы откроем новые партии. Дело в том, внутреннее наполнение, что значит, какие люди будут в этой партии. Партии можно хоть 20 открыть. Нужны люди, которые должны будут нести идею какую-то, которая объединяет этих людей и призывает объединяться других людей. Так, забыл сказать, Аслан, ночью, Никхилла Гонсу, у меня тот канал не работает. Все принято.
Байрак Аслан, вооруженные силы РФ нанесли удар по принудительным из артиллерии, пригожинцам из артиллерии. Видимо, уже штаб дал приказ их убрать. Ну, я думаю, что вооруженные силы нанесли, ты говоришь. Я думал, ЗСУ нанесли. Я не думаю. Возможно, это возможно. Смотрите, сейчас Пригожин изображает из себя защитника военных, защитника России и пытается сделать крайними военных генералов, которые на самом деле получали команду и выполняли. Они не справились. Никто бы не справился бы в этой ситуации. Слишком сильная мотивация у украинцев и слишком большая помощь, которая в истории не была оказана была Украине, как моральная, со всего мира, как мы знаем. У нас здесь в Гамбурге на каждом госучреждении, в гостиницах висят украинские флаги. Это очень сильно воодушевляет, поддерживает. Это так во всей Европе, может быть даже во всем мире так происходит. Плюс та неимоверно огромная помощь, и военная, и финансовая, и политическая, и информационная, и вся остальная, которая была. Поэтому они преступники, конечно же. Но они преступники после Путина и Патрушева, эти генералы. Потому что они такие же преступники, как Путин и Патрушев. Потому что вправе разделяются на категории по степени ответственности, делятся заказчик и исполнитель и стоят на одной ступени, несут равную ответственность. Поэтому они равны. И заказчики, которым является террористическое учреждение ФСБ, сейчас хотят всю вину взвалить на генералов. На русский народ рассчитывать не приходится, конечно же, и в этом все пройдет, ты прав, все временно, ты прав. На мятеж военной хунты, которая могла бы свергнуть учреждение КГБ, ФСБ, и таким образом остаться, может быть, даже и на свободе остаться, могли бы таким образом просто спасти себя. Скорее всего, духа не хватит у этих генералов, у этих военных, потому что там очень мало серьезных мужчин, а в основном такие паркетные, штабные такие крысы. И поэтому, скорее всего, там Герасимов пострадает. Этому Шарикову давно пора пострадать. Но пострадают еще чуть поменьше, пониже рангом полковники, генералы и так далее. Я думаю, их зачистят учреждения ФСБ. И Пригожин сейчас, изображая такую гнев, что уже переходя на оскорбление, фактически все взваливает на Шойгу, который хотел стать маршалом. Максимум Шойгу, если Путин не сольет его, он может уйти в отставку, уйти на пенсию и так далее, и так далее. И какие-то эти олигархи, он там говорит. Какие олигархи? Вы что, ребята? Олигархи — это кошельки, это держатели общаков ФСБ. Нету никаких действующих, как хотят на свое усмотрение. Да, никого попало, конечно, ставят. Это их соучастники, это их плоть от плоти, от их террористической банды. Но при всем при этом, конечно же, нету никаких олигархов, которые влияют на политику, начинают войны, еще что-то. Нету такого. Нету. Есть кошельки, как Ралдугин, скрипач и такие же остальные все, которыми пользуются и на кого можно все оформлять. Вот такие вещи. Но вот мы видим, это очень интересно наблюдать. Я даже хотел не выходить в стримы, потому что был занят, были еще кое-какие причины. Но решил, что вот в это время, вот в это историческое время, постараться оставить что-нибудь, свое мнение в истории, потому что реально происходят события исторические просто. И террористическая банда ФСБ вот просто как уж на сковородке пытается всячески уйти от ответственности. И сейчас будем смотреть, потом они будут друг друга скидывать.
когда дальше все пойдет, будет балласт будет уже переходить на гибнюков. Но пока речь идет только о военных. И жаль, конечно, что пока только о военных, но посмотрим. Так, салам алейкум, про сегодняшний перформанс Пригожина, что скажешь? Как раз об этом говорил. Мавидину алейкум ассалам, слава Украине, свободочке. Героям слава, Мавидин, спасибо, спасибо. Хорошие русские, что в Европе, это на Ракше, их не видно в тепловизоре. Асан, скажи, что хороших русских нету. Ну, есть парочку, я знаю лично. Я знаю лично. Я Сотника тоже приписал бы к хорошим русским, но его фамилия украинская его выдает. Вот что значит украинская кровь. Она берет даже через много-много поколений даже может взять свое дело. Поэтому Сотник на нашей стороне. Так, нанесен ракетный удар войскам Минобороны РФ по лагерям ЧВК «Вагнер». Погибло огромное количество наших бойцов. Мы примем решение, как ответить следующий шаг за нами, говорит Пригожин. Флэш, да, я вот сейчас слышу от тебя эту новость, конечно, только сейчас, но я могу сказать, что убийство там Адама Демирханова, это Пригожин сдал теперь удар по этому, это все нагнетание обстановки. Сейчас идет супер мощное наступление Украины. И оно только-только вот аккуратно, как на мине или по льду, по тоненькому льду. Вот так вы, когда ногой нажимаете потихонечку, да, сейчас руку подниму, чтобы было видно. Вот вы идете и потихонечку по льду, чтобы не провалиться. Вот сейчас таким же образом двигается Украина. И это как снежный ком она будет набирать обороты, набирать. И в этом нету ни одной силы, кроме атомного удара, который может Путин применить, или взрыв там Запорожской атомной электростанции. И то не факт, что у них получится остановить, потому что моментально получат ответ. Моментально. И сейчас пытаются отвлечь внимание от успехов ЗСУ, от их побед и так далее. И нам сейчас показывают, что Пригожин схлестнулся с Шойгу. С каким Шойгу? Министерством обороны. Министерство обороны его вооружает, ему все дает, самолеты, все остальное. О чем вы говорите? Нет, это все, это туфта. Шойгу можно снять одним росчерком пера Путину. Этого Пригожина, и так же, как и Шойгу, можно тоже снять одним росчерком пера. Это все туфта. Это завеса такая дымовая идет. Не верьте. Да, они могут обстрелять своих там вот этих зэковских каких-нибудь там бедолаг, которых они понабрали. Бедолагами, конечно, с трудом назовешь. Но в любом случае могут они убить, могут там бомбануть. Они своих спящих женщин, детей взрывали в 99 году в своих же домах. Они могут все что угодно. Шойгу лично потом заметал эти следы. Поэтому это старая матерая банда убийц, садистов, маньяков, без преувеличения маньяков. Поэтому могут они такое совершить. Но не верьте, нету грязны между ФСБ. Есть сейчас искусственно создается, и не искусственно военные недовольны, что их бездарно посылают на войну, бездарно их забрасывают трупами позиции украинцев. Они уже очень злые на них. Ну, душка нет у русских военных. Вот в чем дело. Нету у них. Консолидации нету у них. Духа у них нету. Воли нет. Вот что не хватает русским генералам, полковникам, которых будут без сомнения сейчас зачищать. Сейчас по Пригожину ударили. Ага, значит, вы ударили, он скажет. И некоторых военных он к себе подберет. Из ГРУ, там еще откуда-то. И вместе они будут мочить этих противников. Кого-то нужно наказать. И наказанные будут военные. А потом уже пойдет по нарастающей. Потом уже ФСБ дальше будет усугублять, отвлекать внимание. Главная задача сохранить учреждение ФСБ. КГБ СССР, которое и в Украине, кстати говоря, очень хорошо себя чувствует. По сегодняшний день по украинским каналам русскоязычным мы прекрасно это наблюдаем своими глазами. И не обманывайте себя, думая, что там нет КГБ там, или там, и так далее. Есть, все там имеется. Белорусы, украинцы, русские были главными в КГБ СССР всегда. И эта система осталась.
Вот только вот сегодняшнее СБУ должно быть на стороне своего народа, а не на стороне КГБ СССР. Потому что уже все, если вы служите, служите украинскому народу. Если по чести, по совести, как положено. Но, к сожалению, Невзоровы получают гражданство, и, ну, Фейкины, Осечкины, и там, ну, вы видите все это просто дальше. Невероятно, что происходит в Украине. Я надеюсь, вооруженные силы Украины после войны наведут порядок. Поэтому особо я не верю, что там все идет. Убийства могут быть, обстрелы могут быть, там, вот этих никого, то ну, безымянных вот этих солдат, уткиновцев можно будет массово убивать, но нету между самым внутри ФСБ раскола, я не наблюдаю. Хотя я надеялся, очень желал этого и до сих пор надеюсь на это, но пока я не наблюдаю. Жаль, что Линдси Грэм не сказал про Запорожскую АЭС. Но он это имел в виду, Файтер Израиль. Когда он говорил, он как раз это имел в виду. Я думал, все видели, как Пригожин строил из Путина непричемыша и незнайку. Да, типа Путин не получает всю информацию там и так далее, и так далее. Как это он не получает? Как это не получает? Еще как получает? Да, справедливый человек. Совершенно верно. Мол, Путин не знал ему командование лживое врало про Донбиль и Бомбас, про ситуацию в Украине, про миллионы подбитых танков Леопард. Да, совершенно верно. А сам помнишь, пару лет назад из-за помощи Турции и Азербайджана Путин устроил туркам пожар. Дело было громкое, даже мужчин и женщин грушников задержали в момент поджога, но дело замяли. Не помню я ВБ. Где был пожар? В Турции самой, да, в Стамбуле, где? ФСБ может элементарно применить метод. Конечно, может. Асан, как считаешь, в будущем на свободном Северном Кавказе должны быть общая валюта или у каждой республики своя? Я не знаю. Ну, было бы, конечно, удобнее иметь свою валюту. Но это нам нужно такую мощную экономику иметь, чтобы наша валюта была конкурентоспособная. А так, наверное, удобнее будет иметь общую валюту нам. Свою какую-то кавказскую валюту. Можно доллар использовать, я не против. Можно евро. Лучше доллар. Там фашист Ходорковский рассказывает о том, что хочется снова завоевать Кавказ, если задумает отделяться. Да, есть такое. И украинцы, ну, украинцы, конечно, нет, белорус, скажем так, Арестович, пророссийский вещатель, как я его называю, уже рекомендует Ходорковского Западу на роль якобы будущего президента. Но я за то, чтобы вот этих Ходорковских было много. Вот если они будут, чтобы там Дальневосточная Народная Республика, Русская Республика, там какая-нибудь там Сибирская Республика, вот и там везде. Ведь русских много, нет такой нации, как русские. Есть нация, как британцы, англичане, да, и они живут во всем мире. И не пытаются объединиться ни Канада, ни США, ни Австралия, ни Великобритания. Они не пытаются объединиться. Да, они говорят на одном языке, делают одно дело, но у каждого есть своя страна. И ничего страшного, если русские тоже будут иметь несколько стран, тем более они все разные. Этнически, по генотипу, русские это, ну, такая сборная солянка. Это разные люди разных национальностей, которые в протяжении веков, там даже генотип, вот этот внешний расовый тип отличается у русских. Где-то они белые, там, блондины, голубоглазые могут быть, а где-то они там, азиатской внешности, там, такого вида есть. Поэтому я думаю, пусть будет. А Ходорковский тот же фашист, мегавор,
который то Крым это Россия говорил, а потом пытался выдавить, ну какой же лицемеров, да? Вы видели это видео? Ну это позор просто. Ну просто вот они могут без стыда и без совести заплакать, вчера говорить одно, а потом плакать и говорить другое. Ну вот что не сделаешь ради того, чтобы понравиться. А потом Арестович объяснит украинцам, скажет, ну понимаете, он тогда ошибся, а сейчас уже он исправился, ну ладно. Ладно, Крым-то ЗСУ вернула, а не Ходорковский, правильно? За все это время Ходорковский ни разу не сказал, что нужно будет компенсацию платить. Потому что деньги это вот для этих людей, вот для таких людей это самое главное. Так, последнее возможно, а потом все может посыпаться. Может всего еще мы не знаем, но шансов у орков нет. Да, Марат, нету никаких шансов у них нет. Ни малейшего у них нет шанса. Ассаламу алейкум. Пока от этих всех партий, кроме болтовни, ничего не замечено. Нет конкретики, что, как, с кем мы будем решать наши проблемы. Все знают проблемы человека в плане энергетики, медицины и так далее. Ва алейкум ассалам. Я не понял, о чем ты, Анзор. Извиняюсь. Партия, для того, чтобы была партия, у нас должно быть правительство. Государство, то есть. Не может быть политической партии, если у вас нет государства. Вы можете быть объединением там, и так далее, и так далее. Поэтому должно быть правительство. Правительство, которое я в протяжении вот этих лет, сколько я искал, пытался найти, к кому примкнуть, где моя власть, я нашел только вот в лице президиума правительства Аяда Идигова, Аллы Дудаевой, Мусы Таипова и других товарищей, которые входят вот в этот президиум. Для того, чтобы была партия, нужно объединение людей, единомышленников. Для этого ничего не нужно, объединились, работайте, пошите. Не обязательно сразу начинать с какого-нибудь объединения. Сперва должна быть идея, сперва должны быть люди, которые несут эту идею. Идея там, нашей деоккупации страны, наказания виновных и так далее. И потом уже вокруг этой идеи объединяются люди. И после того, когда уже набирается достаточное количество людей, идей, желания работать, это можно как-то оформить в какую-то партию, или чтобы их узнавали как-то. Не обязательно. Партия это такое юридическое определение, понятие в государстве, что они имеют определенное там право на какие-то там бюджетные средства или какие-нибудь там другие действия. Я просто не очень разбираюсь вот в этих партиях, в этих движениях, но здесь за рубежом мы можем просто объединяться. Одна единственная идея – это деоккупация нашей страны, привлечение к уголовной ответственности за страшные преступления, совершенные в нашей стране против нашего народа. Вот на этом можно объединяться и двигаться. Но чтобы узнавали, например, там одни должны отличаться от других, да, можно там именоваться как-то. Ну вот как-то так. Но в любом случае, какая бы партия ни была, что бы у нас не было бы, разговаривать будут с одним из нас. С одним. Человек, который представляет наше государство, наше правительство. Ну, один я имею в виду. Власть, которая представляет. Вот мы все должны признать одну власть, чтобы с ней начали разговаривать. Понимаете? Потому что вопрос легитимности, здесь у нас много произошло событий, прямая преемственность власти по крайней мере, я об этом не знаю, не была передана президиуму правительства, ну и так далее, и так далее. Но сам факт, что легитимность заключается на том, насколько поддерживает народ того или иного человека или организацию. Вот это и есть легитимность. Поддержим мы все вот тебя, который создает партию Анзор. Все, ты легитимный на сегодняшний день. И с тобой будут разговаривать, например, представители ООН, которые скоро нас признают. Я очень на это надеюсь. Но
есть силы, которые не хотят, чтобы это произошло. Посмотрим. Асан, почему, как ты думаешь, почему Украина не разрушает газовую трубу и продолжает качать газ из РФ через свою транспортную систему в Европу? Ну, здесь думать особо нечего. Контракты, которые заключаются на газ и нефть, они бывают долгосрочными. На 10 лет их заключают, и на 15 лет заключают, и на 5 лет заключают. И транзитная сторона, она тоже несет ответственность за это. За ту часть вот, транзита, что проходит, транзитная страна должна обеспечить доставку. Если по причине Украины не будет поставляться газ, то будет нарушен контракт. Этот контракт нанесет урон Европе. И за это придется платить Украине. Понимаете? Вот в чем вопрос. И мы говорим про большие вещи, про там, я не знаю, там святые вещи, священные вещи мы говорим. Родина, свобода, страна, жизнь человека. Вот эти вещи, которые мы обсуждаем, находятся в другой плоскости в этом мире. Самое главное в этом мире – бизнес. Это ни для кого не открытие, большой бизнес. Например, наша Германия была очень сильно интегрирована с Россией. И до сих пор здесь работают агенты Штази, старого КГБ, ГДРовского, которые занимаются пособничеством ФСБшным террористам. Даже сейчас, несмотря на то, что закрываются консульства, сейчас политика изменилась, и слава богу, даже несмотря на это, они начинают в этом плане, продолжают в этом плане сотрудничать. Поэтому крупные бизнесы все ждут, быстрее бы закончилось, чтобы начать являться в Украине и пытались договариваться. Я считаю, что это моя версия, я ни на что не претендую, кроме того, что это моя версия, что те планы, которые от Лиссабона до Владивостока создать Евразию, где главными акторами были бы фашистская Россия, Германия и, возможно, Франция, этот план шел семимильными шагами к осуществлению. И Европа вся должна была подчиниться воле фашистской России и неодворянству, которое должно было прийти. И, вероятно, в Германии тоже планировали прийти к дворянству, к монархии, где ситуация изменилась бы, и здесь появился бы великий четвертый или пятый рейх, который объединился бы с фашистской Россией. Большому сожалению, деньги и крупный бизнес имеют большое решающее значение в этом мире, большому сожалению. И мы, свободные люди, которым отведен этот небольшой отрезок жизни на этой земле, мы должны бороться с этими проявлениями вот этих хапук, которые никогда не насытятся, сколько бы у него миллиардов не было. И должны их тоже заставлять соблюдать международное право и права человека. Хотя, конечно же, это очень сложно. Но таков мир, к сожалению. Где конкретные проекты? Сидят по 5-6 часов, голосовой чат и просто болтают. Пора народу показать конкретику, если хотят, чтобы за ними последовали. Знаешь, Анзор,
Ты такой вообще интересный человек, я тебе скажу. При всем при том, что сам ты ничего не делаешь, ты людей учишь, как делать, да? Как будто это не твоя ичкерия или тебя это не касается. А если тебя не касается, то зачем ты критикуешь, что 5-6 человек сидят? Ну, открой ты, не сделай не 5-6, а 500 пригласи и говори конкретику. Никто никому не должен. Ни они тебе не должны, ни ты им не должен. Понимаешь? И твои претензии, они абсолютно неуместны. Они говорят, они имя не скрываются, говорят прямо как есть, называют террористов террористами, фашистов фашистами. Да, у меня есть несогласие с некоторыми вещами, но это чисто такое а, небольшое, которое касается, а все остальное они делают. Скажи, ты заяви, скажи, напиши свое имя, не сидих напиши, а напиши, как тебя зовут, фамилию, имя, выступи, скажи, что ФСБ террористы, что они убийцы, что Кадыров убийца, террорист, преступник. Открыто делай это. А сидеть там, это, то, все, критиковать все мы можем. А сделай что-нибудь. Вот в чем вопрос. Так. Асан, как тогда Ельцин убеждал народ, мы же не будем штурмовать Любян, так и сейчас Пономарев будет цитировать Ельцина. Да, или же Навального, которого выпустят. Асан, скорее всего, из всех русских пару процентов хорошие, остальные 98% не являются таковыми. Самур согласен, согласен. 2% это ты так по-чеченски им докинул. А Борис Тамахин говорит, что 99,8, то есть 0,2% нормальных русских. Поэтому, а я, как, извини, верю больше человеку, который сам из них и знает, что даже не 2%, а 0,2%. Так, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, босс Хуга. Убили ядечко, о чем говорит, нужно убрать Пригожина, он же фашист, приведет Россию к войне или придет к власти. США сказали, что Пригожин в списке ликвидации. Пиано. Большего фашиста, чем Путин и Патрушев, террориста, людоеда, убийцы, в мире не существует. Поэтому власть уже находится у фашиста и у людоедов. А Пригожин это только исполнитель, только марионетка в руках вот этих убийц. Поэтому ничего особо не меняется. Меня удивляет, вот Кадыров придет к власти в России, какой ужас. Пригожин придет к власти, какой ужас. Это вообще ноготь на людоеде, на русском Фредди Крюгере Патрушеве, понимаете? И Кадыров, и Пригожин по сравнению с Патрушевым и с Путиным. В Западе не дураки сидят, не будут снимать санкции в случае повторной агрессии Руси даже внутри своей же страны. Да, санкции не будут снимать. Но нас волнует не то, что долго и медленно будет умирать фашистская Россия. Нас волнует, это мир устроит. Да? У нас с миром одинаковые там, цели, задачи и так далее. Но у нас нет столько времени, да, чтобы нам деваться некуда, придется. Но с другом случае, но нам выгоднее, чтобы это произошло быстрее. Запад может 10 лет, 20 лет душить и спокойно жить, забирая все лучшее, мозги, все лучшее из фашистской России, получая себе прибыль какую-то. Мы находимся в оккупации, мы находимся лишенные прав, как никто в этом мире. Так, русские не имеют никакого отношения к территории РФ, кроме областей перед Москвой. Ну, возможно. Не Арестович, а Аферистович. Ходорковский, да, Сгрей, хорошо сказано. Ходорковский и Навальный могут составить конкуренцию самому ярому Зе-патриоту. Совершенно верно, Саид, совершенно верно. Зе-патриот это такой бич, а ну такой небогатый, а Ходорковский и Навальный разбогатевшие бичи. Вот и разница между ними. Асан, нам потрібно перемогти орків. Арестович посміховисько.
я знаю, Любомир. Дай Бог, все будет. Очень скоро все будет, дай Бог. А сам, помнишь, я тут одного ура патриот спросил, кто такой русский, где находится русская республика, где находится Колыбель русская нация, этнос русского и какой герб русский. И не получил ответа. Да, да. Не помню, что ты спрашивал, но я неоднократно это слышал. Я знаю, что Путин ударит, наши старики даже говорили об этом. Не зря же Джахар Дудаев сказал, когда взойдет украинское солнце, то России конец. Вот это солнце должно взойти. Украина должна стать ведущей супердержавой. Военной мощью она уже стала. Экономической, как мы видим, помощь оказывают и собираются оказывать восстановление Украины. Уже процесс, все это уже готовится. Ну, просто все супер просто. Просто все супер. И всего самого хорошего Украине. Но еще, как говорится, перед рассветом бывает самое темное время суток. Бомбу ядерную не бросит, а подорвать Запорожскую АЭС, боюсь, может. Да, и то как бы я не я, там, это не я, там, вот это может быть. В одно время Меркель предложила идею по дешевке покупать русский газ, после этого Германия стала очень зависимой от России. Да, да. Этноним русский придуман прусской династии царьков Романов Гольштейн, дан в 19 веке славянским рабам, обитающим в областях, расположенных перед Москвой. Так получились русские. Может быть, это как в 1939 году, когда Германия и Советский Союз объединились, развязали Вторую мировую войну. Самур, не хочется об этом особо вдаваться в подробности говорить, но приблизительно так и выглядело это все. Приблизительно так и выглядело. Только военной мощи у Германии, как тогда, не было. Все это должна была сделать Россия. Просто на доверии России это должно было произойти. Понимаете? Вот такая вот была. Вот такая вот была тема. Так. Хороший русских больше 200 тезисов подтвердит. Так, Пригожин сам скоро станет проблемой и его коалдирует. Походу Германия и Франция так и остались имперцами, которые просто затаились под плинтусом. Видимо, да. Видимо, осталась эта имперскость. Пригожин не может найти выход из ситуации, надоест, коалдируется. Да, да. Так. Ладно. 15-рублевые. Привет, Дем. Зашли, я смотрю, и тут все на месте, Дем. Но 15 рублей я вам сегодня не дам, Дем. Сегодня я не подаю. По твоему мнению, кто сегодня ведет антигосударственную деятельность? Что ты имеешь в виду антигосударственную деятельность? Что? Объясни, пожалуйста, Чечен. Они разные глупыми вопросами отвлекают от программы. Все как обычно, все временно, все как обычно. Они уже неинтересны, они скучны уже, да. Так. Aslanlar vola Dajjal Eskar Kichdu Iguchwel Хан. Soța unlar o şeye golçlar olsa vizvoy Dajjal Eskar. Валейкум ассалам, Берти, Машволь, Шавига. Напоминаю всем ночи, я к вам обращаюсь, и ингушам обращаюсь, и другим, кто не хотел бы пострадать. Будьте осторожны, мой канал постоянно под наблюдением, поэтому все, кто в Чеченской Республике, в фашистской России находится, будьте осторожны, не пишите свои данные, не высказывайте свое мнение.
вы можете очень сильно пострадать. Все, кто не в фашистской России и не во временно оккупированной Чеченской Республике Ичкерия, пишите и не останавливайтесь, пишите комментарии. Hello from USA. Hello, Brent Kang. Hello, USA. А как думаешь, фашисты из России применят атомное или химическое оружие? Ичкерия навсегда. Я думаю, они прямо побоятся это сделать. Вот сейчас Лэнси Грэм сказал, что даже если будет подрыв атомной электростанции, то в этом случае России должен быть, ну, резолюцию они приняли, сенатор, и что НАТО ответит, по полной просто ответит. Поэтому я боюсь, не хочу вот плохие новости всегда сообщать, но мы увидим, наверное, тот, кто выживет, а кто не выживет, тот увидит перед смертью ядерный гриб. Мы можем его увидеть. Мы можем его увидеть. Так. Тут провокаторы зашли, а вы тут... Нет, мы не просто удаляем. Мы вот таких провокаторов, как ты, удаляем. Так. Дэнни Ватс, Дэнни в данное время в прямом эфире в Инстаграме выдает себя. Наталья, keep doing what are you doing. Наталья, привітаю тебя. Витаю. Да, это не Дэнни канал. Так. Кверт Алшо. Так, могли так, аж даишься, нахре. Вот вы тоже интересные люди. Почему вы так не делаешь? Почему ты так не делаешь? А сам сделать не пробовали? Попробуйте сами что-нибудь. Увидите, какая против вас негатив пойдет. Как вас будут оскорблять, как вас будут вам мешать, как на вас будут окучивать со всех сторон там разные там проходимцы и разные эти. Попробуйте сами. Совет давать каждый может, а попробовать самому. К сожалению, сейчас темное время, снова сирена, снова ракеты, но Украина выстоит, все народы будут свободны. Да, Светлана, дай Бог, мы в это верим. Держитесь, Светлана, мы с вами, весь народ с вами. Я понимаю, я сам находился в вашем положении, и хотелось кричать, выть просто на Луну, но таков вот сегодняшний удел. Дай Бог, чтобы все быстрее закончилось минимальными жертвами. Почему, если писать комментарий YouTube, ник высвечивается как закорючка, а если тут, то нормально? Не знаю, мы позавчера тоже задавали этот вопрос. Давно у меня на этом канале происходит. Не знаю, с чем это связано. Например, сегодня я читал, что... Так, почему если писать... нет, отсюда начну. Надеюсь, у Запада есть сверхсекретное оружие в случае, если РФ применит ядерное оружие. Например, сегодня я читал, что у Америки есть приборы, которые определили
что на батискафе «Титан» произошел взрыв. Но американцы не сообщают, что это за взрыв, за прибор. Конечно, есть. Конечно, есть. Мы многого не знаем, что есть у американцев. Американцы контролируют просто очень много в этом мире, поверьте. Поверьте. После окончания Второй мировой войны русские еще несколько лет ездили в Германию грабить и насиловать немцев, вывозя вагоны добра германского для обустройства Москвы и русских бараков. Не знаю, за что они так их любят, но гибнюки и штазивцы очень друг без друга не могут. Раз назвались Грузием, так пускай полезают в кузов. Ассаламу алейкум варахматуллахи вабаракатух. Достойным по привету. Алейкум салам. Вы можете уже говорили, я только включилась. Пригожин утверждает, что лагеря вагнерцев ракета обстреляла именно Россия. Жен или Ян Украина. Но мы это обсуждали в самом начале. Я думаю, что обстрел, конечно, мог быть, но я считаю, что вооруженные силы ФСБ, которые возглавляет или представляет как пресс-секретарь Пригожин, с Путиным и с Патрушевым не конфликтуют. Сейчас, после того, как сейчас весь фронт посыпется и русские начнут массово сдаваться, кто-то должен будет отвечать. Отвечать, скорее всего, будут русские военные генералы и полковники. И вот сейчас Пригожин отвлекает внимание от событий на фронте и готовится к тому, что готовит мнение, общественное мнение и подготавливает к репрессиям военных за поражение в Украине. Это происходит на всех каналах, вне зависимости от контента. Так, о чем это было, Саид, я уже забыл. Не забывайте героизм ночи. Войны 10 роков не шили орков. Теперь настал наш час. Украинцы добиты орков. Ночью вратили 300 тысяч, из них 62 тысячи детей. Дани Новодворская разом переможем. Любомира, да, совершенно верно. Только не 10 лет, согласен с тем, что вы говорите. Спасибо вам большое. Только не 10 лет, а 20 лет. С 94-го по сегодняшний день, все 30 лет, можно сказать, да, в военном плане, где-то до 14-го, до 16-го нас еще убивали, казнили, там все, что могли делали. Так 20 лет. И не 62 тысячи детей, а 42 тысячи, такая информация была. А что теперь 25 тысяч вагнеровцев пойдут на Москву, вечер перестает быть томным? Я не думаю, что они... если они пойдут, то они точно не на Лубянку и не на Кремль. Они на Фрунзенскую набережную против военных пойдут. Что вы нам не дали патроны, вы нам не дали снаряды, вы нам не дали связь, нас неправильно координировали, неправильно управляли и так далее, и так далее. Вот об этом они говорят. Они не говорят, что Путин уже 30 лет у власти, 20 лет, уже 24 года у власти, что они убийцы, террористы, самые богатые люди, ограбили всю Россию. Они это не говорят. Они не говорят, что Путин и Патрушев взрывали дома. Они не говорят в 99 году. Они не говорят о том, что сейчас вот эту войну, которую Путин с Патрушевым развязали, запускали своих вот этих орков на территории Украины, что они воссоздавали новое дворянство, по всей вероятности, с Германией, потом бы подружились бы от Лиссабона до Владивостока, там супер великая немецкая, французская, русская держава была бы, там все такое, все такое. Все было ужасно просто. Было ужасно. Пойдемте дальше, ладно. Без обратной связи, что они стоят, а также они же не терпят никакой критик, сразу блокируют. О чем это говорит? О слабость. Как нету Кверт Алшу обратной связи? На ЧДП, если вы зайдете к ним, вы можете всегда обратиться. Они есть в Фейсбуке. Как нет обратной связи? Обратная связь это если вам говорят и у вас нет доступа, понимаете? Вот и все.
переспросить, поспорить, там, предъявить претензии. Открыто они есть в доступе. Вы наговариваете. Сделайте сами что-нибудь, вместо того, чтобы просто так говорить. Я верю в мощь Америки. Самур, Господи, благослови Америку. Если бы не она бы, русские вообще бы распоясались бы. Основа изменения ников на юзер. Ясно. Понял. Почему, как вы считаете, нам еще не дали самолет? У нас ребят на первой линии тяжелейшие контузии. В целом нам не хватает превосходства в воздухе. Не дали, знаете, я не знаю, если честно, почему не дали. Я не знаю. Есть много вопросов, много моментов. Знаете, если в Украине коррупция, никто не захочет иметь дело. Не обижайтесь на меня, но она есть, эта коррупция. И она продолжает даже в это время. Она у нас в Чечне была. Например, Ахмед Закаев, которого сейчас в Украине там все слова дают, например, обвиняется прямо у меня на канале. Люди рассказывают прямо, что человек коррупционер. Во время войны все деньги, не часть, а все он себе забирал. $1 миллион один раз забрал. Еще есть много разных свидетельств. Это самая страшная зараза, которая может быть на войне. Коррупция. Это самое страшное, что есть. Просто у людей нет совести и так далее. И они грабят, Украину грабят, нас грабили. И в связи с этим, а мы к этому относимся как советские люди, понимаете? Коррупция нам кажется, ничего страшного. Коррупция это самое страшное, что во время войны это хуже врага, хуже оккупанта коррупционер. Вне войны это наравне может быть как оккупант. Поэтому может с этим связано, нужно доказать может было. Может какие-то игры, здесь слишком много вещей, которые просто невозможно все знать. Невозможно. Ва алейкум ассалам, Доиля. Витаю тебя. Все будет Ичкерия. Да, Мула Доиля. Так, Асан, ты согласен с тем, что русские вши должны вывозиться назад из Сибири, Урала, Поволжья, Кавказа на свои исконные земли в районе Псковской области? Во-первых, я не согласен, что русские вши. Во-вторых, я не согласен, что русские должны уезжать. Например, граждане Чеченской Республики Ичкерия никуда не должны уезжать, а должны жить в своей стране, где они родились и где они являются. Даже если они были коллаборантами, как мы не лишаем чеченцев, смотря какой коллаборант, некоторых мы чеченцев будем лишать гражданства, также и русские, вне зависимости от национальности. А так все русские имеют право жить и получать компенсацию, которую будем получать мы от фашистской России за тот урон, который она нам нанесла. Я про втратам чеченського народу говорила Новодворська і про Невзорова, як і пропонував ногтем відрізати вуха, і про трагедію Сімашки Валерія теж розповідала. Да, Любомира, да, это большая трагедия. А в лицо винишь меня во лжи, на каком основании? Соболдин. Это ты мне говоришь, что я тебя виню во лжи? Да. Ты говоришь, что нет обратной связи. Я тебе говорю, как нету, если есть. Ты считаешь, что это я тебя во лжи обвинил? Я тебе сказал, что есть. Я критикую и буду. А без обратной связи они ничего не стоят. Какой смысл выплясывать между собой? Где их и твоя основная демократия? Все, Кверт. У тебя, по-моему, Кверт Алшу, у тебя, по-моему, не Алшу. Во лжи, что? Есть обратная связь. Ты знаешь, что такое обратная связь? Это связь, откуда ты можешь получить обратно ответ. Отправить сообщение, получить обратное сообщение.
Понимаешь? У них есть связь, как и у меня. У меня прямой эфир идет. Можно мне позвонить на WhatsApp в прямом эфире. Можно мне зайти в TikTok и поговорить со мной на тему, которая касается сегодняшнего стрима. Или же, если у вас есть что-то, как нет обратной связи? Я не понимаю тебя. Где их и твоя основная демократия? Она не моя и не их. Демократия это нашего чеченского народа. Власть народа, значит. Не какой-нибудь кучки там, я не знаю, богачей, кучки там религиозных фанатиков, кучки каких-нибудь там проходимцев, а всего народа. Вот о чем. Ну так блокируют. Ну как ты разговариваешь? Смотри, тебе не говоришь ничего, тебе возразили. Ты пишешь, а я тебе возразил. Я тебе сказал, как так? У них есть обратная связь. На это ты мне говоришь, ты меня обвиняешь во лжи. На каком основании? А потом ты мне начинаешь выплясывать, междоусойчик. Ну ты разговариваешь неуважительно. А ты хочешь, чтобы тебя уважали. На каком основании? На каком основании тебя должны уважать, если ты не проявляешь уважения? Не то, что ты сам что-то делаешь и критикуешь, ты вообще аноним. Заходишь и начинаешь наезжать. Я тебе говорю, есть обратная, не ты лжешь. Вот я тебе говорю, ты солгал, что у них нет обратной связи. У них есть обратная связь. Я могу в любой момент сейчас при тебе зайти и написать им в любое место. И в YouTube, и в Facebook, и у них есть каналы в TikTok. Везде они есть. Ты начинаешь междоусобчик какой. Ну ты тоже сделай междоусобчик свой, создай. Какие вопросы, я не понимаю. Читать умеешь. Блокирует же Бог. Ну вот и блокирует. Все, я с тобой больше. Давай, ты просто говоришь ради того, чтобы говорить. Это мне не интересно. Пойдемте дальше. Так, садека лошавиан Аллах ал дальше хаки цисан дал харам дуэльцен и ночью оман дал ахч шиндитан. Амин я Аллах. Амин. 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 Ва алейкум ассалам асан. Ассаламу алейкум салам. Юзем ашуаль. Так, понятно. Yes, we are strong together. Дэнни отправил приглашение. И Дэнни Уайт Ичкели из-за левый чувак есть. Ну, они там очень много непонятного, короче. Ты в курсе, что Америка финансировала Росню против Ичкерии? Вайсангур, а ты расскажи мне поподробнее, не в курсе. Ты, может, расскажешь мне поподробнее? Сам лжешь, Бог. Хорошо, Квят Ашу, хорошо. Так. Если, не дай бог, Украина, я думаю, они не хотят развала России по большому счету. Если, не дай бог, Украина пойдет, они следующие. По большому счету, я тоже не вижу особого желания разваливать фашистскую Россию на Западе. Это большая проблема, на самом деле. Ее надо управлять, и надо заниматься этим вопросом, не просто так развалить. Ну, посмотрим. Мы стоим на пороге очень интересных событий, друзья. Просто потрясающе. Это сам Дудаев говорил, говорит Байсангур. Послушай его. Байсангур, ахимоли, ахимоли. И не уехал из экрана. Вроде отодвинулся и не уехал. Да. Это сам Дудаев говорил, говорит. Послушай его. Дудаев не говорил, что Америка финансирует Русню. Дудаев говорил про лично Клинтона. Про Клинтона, администрацию Клинтона речь шла. И много чего там было сказано. И об этом я тоже говорил. Дальше. Что дальше? Твои действия, что ты предлагаешь, Байсангур? Хорошо, Америка выделяла кредиты на то, чтобы фашистская Россия, которая пугала и Америку, и весь мир атомными бомбами, что если им сейчас не помочь, у них бардак произойдет и так далее, и так далее. Допустим.
Дальше что? Кто не помогал России? Кто не торговал с ней нефтью? Кто не выдавал? Вот Украина сейчас, которую мы поддерживаем, до единого чеченец. Я не знаю ни одного чеченца здесь в Европе. Самая поддерживающая нация в этом мире украинцев, наверное, чеченцы. Украинцы выдавали наших бойцов ФСБ. Их СБУ выдавала их фашистскому ФСБ, которых сажали, убивали и так далее. И так далее. И так и грузины выдавали. Саакашвили самый демократичный демократ выдавал. Ну, у всех просто. Что ты предлагаешь? Просто вот. Все, Америку ты не любишь. Дальше что? Остаться в составе России, не дергаться, что какая-то администрация так поступила, а сейчас Украина по-другому поступает. Мам, может, Украину не поддерживать за то, что там было? Или же все-таки мы должны подумать, что мы должны дальше развиваться и строить отношения с новой Украиной, с новой администрацией в Америке и так далее, и так далее. Я не понимаю просто, вот как так? Вы говорите, и вот она помогала. Кто не помогал, скажи мне? Кто не помогал? Кто не торговал? Россия, Путин самый влиятельный человек на газете Times, по-моему, газете там, или я не помню в каком-то, Forbes, Morбс, там, все газеты, все Путин супер крутой, там, принимают его как короля. В G7 он заседает, в G20 он заседает, ой, один мелдек у его ног. Не понимаю, о чем ты говоришь. Сейчас что нам делать? Скажи, наш народ оккупирован, территория оккупирована, народ уничтожен, оставшиеся в заложниках, отправляют на смерть в войну, испытывают все лекарства, все вот эти вирусы на нас. У нас самый большой всплеск рака был. Прошел, все, никто не болеет раком. Болеют, но не так, как было. Это сразу понятно, что искусственно. И так далее, и так далее. Нас уничтожают. Что ты предлагаешь, Айлам Байсангур? Вот что ты предлагаешь? Ничего не делать, молчать, не просить ни у кого помощи, не обращаться к американцам. А среди американцев знаешь сколько людей, которые нам помогали? Понимаешь? А хотя мы вот такая республика, которая в экономическом плане, каком-нибудь там в другом плане, Америке вообще не интересно, понимаешь? Вообще никакого интереса мы не представляем. Понимаешь? Причем еще с нашим характером, с нашим гонором там и так далее, и так далее. Просто объясни, можешь зайти сюда, можешь позвонить мне на WhatsApp. Номер у меня есть здесь. Под каждым видео в YouTube могу тебе продиктовать. Давай поговорим на эту тему. Просто так там, вот американцы там это сделали. Нет, американцы, мы не сумели договориться, давай так скажем. После смерти Джохара Дудаева мы не смогли с ними найти общий язык. Дудаев находил с ними общий язык. При всем при этом у него и тоже были свои претензии и к администрации Клинтона, и к Клинтону лично. Уголовное дело он возбуждал по этому поводу. По крайней мере, он так заявлял. Просто интересно мне, какой выход вы мне предлагаете? Просто не мне, нам всем какой выход? Давайте, Украина помогала России, Грузия помогала России, Америка там финансировала, кредиты давала, Германия помогала, Франция помогала, Англия помогала, ну все, просто перечислить, все. Худадиз, а лишь просто, что мы должны для этого сделать? Давайте со всеми перестанем общаться, что вот когда-то вы помогали. Давайте договоримся, и все, и мы так и заживем в составе фашистской России. Ну, это ты призываешь? Разве не они помогли убить Дудаева? У меня нет такой информации. Я не знаю, откуда у тебя эта информация, но ее Кавказ-центр, лживый, провокационный Кавказ-центр, который отправлял то в Дагестан воевать начинал, у Дуга войну, не комбайны строить, а первыми на кафиров. У Березовского получал деньги и первыми в 21 веке нападал на кафиров. Правда, их отправил туда, а сам уехал в Турцию.
И потом в Сирию нас отправлял. Вот у них была заметка с фейковой фотографией, где голова большая, а тело такое. И как будто человек смотрит в небо и летит в него ракета. И погибает, вот Джохар Дудаев там якобы от этого погиб царь. Вот это да, эта информация была. И все. На этом ограничивается эта информация. Кто предал, кто помог убить Дудаева, мы не знаем. Я не верю, что это сделали американцы. Американцы слишком мудрая нация, чтобы поступить так с человеком, который был не то чтобы не врагом им, можно сказать, союзником был Соединенных Штатов. Джохар Дудаев был прозападным человеком. Он западником был. И такую подлость я не думаю, что допустили бы сделать Америка. Да, где-то были, может, какие-то разные люди на стороне фашистской России. Ну, как-то так. Так, стукачей было то время полно, было тогда и сейчас. Да, конечно, могло быть предательство, могло утечка быть. Вон сидит одна какая-то, я не помню ее имя сейчас, как бы якобы она чеченка, она говорит чеченка, замужем за каким-то футболистом была, дочка ГБшника. Вот она говорит, что ее отец принимал участие в убийстве там Джохара Дудаева. Не знаю, проговорилась она, если бы она это было бы запрещено, это, наверное, бы не вышло бы в экран. Может, какая-то там отвлекающая какая-то информация от реальности какой-то, может быть, с этим связано. Айза ее зовут, такая вот, на алкоголичку похожа. Ну, наверное, не похожа, но ее является. Наверное, вот она говорит, что ее отец принимал участие в убийстве Джохара Дудаева. Не знаю я, не знаю. Факт, русским это было нужно. Это я знаю. Салам алейкум из Грузии, Кавказ это сила. Гамаджоба Генацвали, алейкум салам Марат. Да, Кавказский дом это сила. Давайте будем объединяться под идею Джохара Дудаева, Извиада Гамсахурди и других лидеров Кавказа, под идею Кавказского дома. Вот давайте под это объединяться. Давайте пропагандировать. Мы, кавказская нация, должны объединиться в один кавказский дом. Это должно стать нашей идеей. Совершенно верно, Марат. Я полностью с тобой согласен. Кавказ это сила. Да, яққан делде дуқ юмуаттааш исенеш КГБшник шуқыш қиухиду царя. Фашистская Германия русские хотела перевести на подножный корм и использовать в примитивной работе. Спасибо девушке чеченке за видео, которое она, кажется, в Финляндии поставила на место парочку из России. Ну, во-первых, она не чеченка была. Она не чеченка, и я не вижу там особо, что там она, хамила, она грубила. Конечно, наболевшая выдала она, это правда. Ее, видимо, она, как и говорит, ее там они оскорбили, при детях послали, и она ответила, да, это было, но она так говорила, и те не отрицали это. Ну и она завелась просто. Поэтому, но она не чеченка была. Она сказала, что она чеченка, ни по акценту, ни по внешнему виду, ни по мату, который она использовала. Не бывает. Чеченки, конечно, могут материться, но это не так выглядит. Здесь такой отборный русский мат был. Чеченки немножко по-другому это делают. Редко делают, и то не молодые, а взрослые тетки это делают обычно. И то по-другому это немножко происходит. Но она не чеченка, но не важно.
Что сказать насчет поддержки грузин и азербайджанцев? Они меньше, чем чеченцы, помогают украинцам. Нет, я не это имею в виду. Грузины помогают, грузины воюют тоже с первых дней, азербайджанцы воюют и так помогают. Базару нет, Самур, как говорится. Я имел в виду вот в массовом поддержке народа. Мы, чеченцы, немного Украине помогаем. Мы не имеем, мы постгеноцидный народ, если посудить с Грузией, которая много лет уже независимое государство, Азербайджан относительно богатое государство в этом плане. Я не имел в виду, что какой-то финансовой такой помощи. Я имел в виду, что вот всей душой чеченцы болеют, самые кровно заинтересованы в победе Украины. А так нам нечем помочь, если честно, кроме тех бойцов, несколько тысяч, которые воюют там, наши. На этом ограничивается. Так, мы не можем затормозить на определенной исторической ситуации. Нужно идти дальше и настраивать новые исторические связи. Совершенно верно, абсолютно так, Саид. Америка развивается во всех направлениях и к лучшему технически, социально-экономически. Да, Марат? Вообще надо банить всех, кто против Америки в этом чате, а то бессовестные сидят в американском интернете. Ну, у нас свобода слова, мы уважаем свободу слова и так далее, поэтому, конечно, всех банить мы не будем. Но если Америку будут оскорблять, антиамериканизм, или же антиамериканизм, или антисемитизм, или антиукраинизм, это все будет баниться бесщадно, в этом нет ни малейшего сомнения. Так, у меня, когда украинцы спрашивают, ты откуда, я часто говорю, я из Кавказа, а уже потом из Дагестана. Ясно. Так, пойдемте дальше. Мы уже 1,5 часа в эфире, друзья. Так, большинство картвеллы с вами солидарны. Я знаю, Тимур, я знаю, касаемо Кавказского дома. Конечно, конечно. Звиад Гамсахурдия был великим человеком. Это был истинный патриот Кавказа и грузин. Поэтому он плохого не предложил бы, как и Джахар. Начинается. Сейчас попробуем вернуть связь. Так, мы вернулись. Да, все. Связь восстановлена на туре. На туре, как говорится, на туре. А вы помните, Пригожин начал забирать в армию вот эту свою банду зэков после того, как мы начали на нашем канале говорить, что самые честные люди в России это зэки, самые порядочные, которые имеют силу, возможность привести приговор в исполнение, наказать Путина и этих террористов. Помните? И тогда Пригожин поехал по тюрьмам, собрал всех и бросили их все в огонь. Вот как было. Помнишь, Руслан? Вот и после этого они собрали всех и бросили. А это Дудаев говорил. Я это услышал от Дудаева, сказал это, и они все по всем тюрьмам собрали всех вот этих зэков, бедолаг, и отправили просто на смерть. Ну, некоторым, чем 20 лет гнить в этой тюрьме, наверное, лучше умереть. Хотя не обязательно для этого ехать в Украину, чтобы умирать. Можно было там же в клетке себе вены вскрыть и сдохнуть, чем убивать чужих людей.
Так, друзья, я, наверное, на этом свой стрим закончу. А что у меня, когда украинцы спрашивают, так, это мы уже читали. Друзья, я на стрим на этом сейчас свой закончу. Я слышал, что надо чуть меньше часа вести стрим, а не много, чтобы людям было интересно. Но как получилось, так получилось. Мы пока собираемся, пока здороваемся, час проходит. На этом я свой стрим заканчиваю. Спасибо, что смотрите, спасибо, что поддерживаете. Поддерживайте Украину. Слава Украине. Все будет Ичкерия. Ну и как обычно для всех любителей Америки. Господи, благослови Америку. Адекёл бюзде калёл маш ойшавега. Дала дикнек лойкуна. Дала тулам лойк ночи омана украиншина. Бюсте калёл адекёл. Всего самого хорошего. До свидания, друзья. Леди Адикёл, бюсте алшуё. Лариса и вам спасибо. До свидания. Победа.